Публикуется много новостей, начнем с Мэш. Информация, я так понимаю, очень много противоречивой информации, что один из нападавших на Крокус покончил с собой. Сначала говорили, что выжил, потом не выжил. Сейчас подведем уже итоги, что на данный момент известно. Один из соучастников нападения на Крокус пытался покончить с собой. Вот первая была новость в СИЗО в Москве, это публиковал, еще раз повторю, Мэш. По нашей информации они пишут, 37-летний Юсуф Зада Кубаджони Давлатхон хотел повеситься, но не смог. Его реанимировали и отправили в больницу. Есть такая новость. Также новость от инсайдера. Осужденный на пожизненный срок по делу о нападении совершил самоубийство. На месте были произведены реанимационные действия, которые не дали результатов. Ну, то есть противоречивая информация. РЕН-ТВ, телеграм-канал 112 пишут, что из СИЗО «Матросская тишина» после попытки, значит, суицида был госпитализирован 37-летний вот этот Юсуф Зада Давлатхона. Его обвиняли в том, что за несколько дней до нападения на Крокус он перечислил деньги для обеспечения проживания, значит, нападавших, а часть средств была им перечислена одному из исполнителей уже после совершения самого нападения. И теперь давайте то, что я нашел со своей стороны, что вот по последнему факту есть искусственный интеллект, ну, есть такие площадки, которые просто собирают все, что официально говорилось на эту тему. И, значит, ситуация такая с этим событием. Сейчас подтвержденная и официально озвученная версия. Осужденный по делу о нападении на Крокус Юсуф Зада Акубаджони Давлатхон умер действительно после попытки суицида. Его считают покончившим с собой, что именно подтвердили официально. Главное управление ФСИН по Москве сообщило, что 6 апреля в камере СИЗО-1 «Матросская тишина» обнаружили осужденного к пожизненному сроку без признаков жизни. Он совершил акт суицида, реанимационные действия результата не дали. В этом же сообщении указано, что по факту смерти проводится проверка, в том числе следственными органами. Но надо будет последить, тут, конечно, в этом деле странного примерно все. Я напомню, что главные подозреваемые, главные странные граждане, те, которые как-то сделали с пожарной безопасностью что-то, чтобы там людей очень много погибло из-за пожара, то есть владельцы Крокуса, Агаларовы, они как-то... То есть очень странное к ним отношение у следствия, а после этого следствие не имеет права ждать, что к нему будет доверие большое. То есть они не на допросе, они не находятся рядом, они не осуждены, во всех случаях пожаров всегда осуждены. Здесь, ну то есть просто к ним огромное количество вопросов. Вот эти полубедные товарищи, значит, вот эти осужденные граждане, есть факты, что они приходили в Крокус. Значит, есть предположение, ну просто были такие новости, озвучивались, что одного из них видели, туда дорого, короче, стоят билеты. И их туда кто-то по приглашению звал. Короче, у меня как Галаровым огромное количество вопросов, потому что почему они тащили зажигательную смерть, словно знали, что там плохая пожарная безопасность. Как это можно было знать? На глаз этого не увидишь. Ну и так далее. Самое главное, что следующее нападение также официально звучит, что они еще планировали нападение. Там они уже не собираются ничего поджигать. Понятное дело, потому что очень маленький процент, что может оказаться заведение с пожарной безопасностью, так как у Галаровых. Ты же не будешь своей жизнью рисковать, задерживаться во время своего нападения, хотя стараешься побыстрее, да, зашел-вышел. А они задерживаются, идут там в зал, что-то поджигают, при том, что просто вот на сегодняшний день процентов 99, если бы это были не Агаларовы, а из Азербайджана с какими-то странными связями, а какой-то человек, бизнесмен, да еще после хромой лошади, да еще после зимней вишни, да сейчас обыщешься, чтобы совсем была хреновая ситуация с пожаркой. А эти заходят и совершенно уверены, что там будет плохо с пожаркой, иначе зачем же они тащат зажигательные, значит, вот эти смеси, и то есть они целенаправленно совершают поджог. Значит, они были в курсе, что там какие-то устройства лазерные, значит, они плохо там, не стреляют, не прицеливаются, огонь не сбивают. Очень странные Агаларовы, и эти Агаларовы я не видел, чтобы, то есть они ходят, гуляют, дают какие-то интервью. Это я к слову, друзья мои, что здесь очень много что вызывает вопросы, и я не считаю, что сейчас уже пришел момент там поставить точки, как бы так прочитал новости и все забыл. Не-не-не, я вот, во-первых, я все события буквально пошагово смотрел, что происходило, что говорилось, как на машине ехали, свернули в сторону границы, не границы, стрельба по колесам, ну и так далее.
И я считаю, что история совсем не закончена, и очень странно, что те, кого очень сильно надо доказывать связи, потому что там на их карте что-то было, кто-то куда-то что-то перевел, там знакомым, незнакомым. Я напомню, Долина тоже нигде не сидит, с ее карты, ну, так, просто ее деньги были переведены человеку на счет. Человека посадили, он умер, кстати говоря, тоже, кстати, мигрант был, а Долиной вообще никаких вопросов нет. То есть и она такая, это мошенники. Кто мошенники? Какие мошенники? Кинула деньги какому-то человеку, человека сажают, он, то есть вообще он умирает. То есть какие-то действия сделали, то есть можно убийством назвать, расследовать надо. А Долина вообще без вопросов, тоже, кстати, азербайджанка. И эти азербайджанцы. У меня уже по поводу клана, ну, диаспор, да, чтобы азербайджанцев не обижать, прекрасная страна, дай бог здоровья всем. Но есть диаспоры, это этнообъединения. Они бывают очень даже радикального толкования и очень даже криминальных своих устремлений. Сообщения пытаются так покончить с собой, госпитализированы были промежуточными и на момент публикации отражали ситуацию до официального подтверждения. Ну и тут искусственно объясняет, почему были накладки и почему не точно было. Ну, то есть первая информация была, там, покончил с собой, там, или повезли спасать, ну, значит, может быть живой. Ну, факты, да, попытки спасения могут быть такие, ну, тут уже больше формальность, когда нет надежды, что... Ну, короче говоря, вот он, один из них, из осужденных, покончил с собой. Такая новость. Пишите со своей стороны, что вы об этом думаете. Дело, как я сказал, я постарался объяснить кратко, почему я его считаю странным, и, наверное, нам к нему еще придется возвращаться. Это канал Crime Show, напоминаю, на всякий случай. И здесь я уделяю рассмотрениям, не выбрасываю ничего на свалку, не забывая никаких фактов и не имея предпочтений ничьих, кроме одного: закон, справедливость и защищенность граждан. Не забывайте подписаться, если считаете себя гражданами, которые заслуживают того, чтобы жить в состоянии защищенности. И увидимся в следующих новостях.